Вітаю, ви на каналі це окрема думка. Ми запрошуємо в цю студію людей, думки яких чути надзвичайно цікаво і корисно. Наш гість сьогодні Георгій Вашадзе, депутат парламенту Грузії, заступник міністра юстиції Грузії в 2010-2012 роках. І власне, ми запросили доброго дня. Георгій. Доброго дня. Ми запросили вас як одного з кураторів проєкту мережі домів юстиції, що існують у Грузії. Власне, дома юстиції називають одним з ключових досягнень реформаторів Грузії і. Цей досвид собирается запозичить и Украина. Правда? Но мы будем на русский, по-моему. А я надеюсь, вы выучите украинскую мову. <laughs> я понимаю уже, но немножко надо да. все практикать. Да, мы поговорим Практика о том, что, да, что, да. Что, что, что этот опыт может использовать и Украина. Да, конечно, реально почему мы тут? Потому что поддерживать новое правительство Украины для того, чтобы они проводили реформы и административные услуги, которые вот, в сфере, в котором мы провели реформы, и правда считается одним, одним из как бы, новшеств, которые Грузия как бы, сделала последние годы по EBRD, к примеру, Life in Transaction, вот есть такой опрос, мы на первом месте по выдаче, как бы, официальных документов по коррупции, мы входим сейчас в пятерку стран, где самая низкая коррупция по бюрократии, по doing бизнесу у нас регистрации имущества на первом месте в мире вообще мы на восьмом месте. Грузия сейчас на восьмом месте. Вот Мировой банк делает видение бизнеса как бы в разных странах. Так что мы хотим использовать ту практику, которая у нас есть, и как бы в Грузии вот эти все все сервисы, которые мы создавали, мы хотим сейчас все это сделать вместе вместе с нашими украинскими коллегами. Мы не будем копировать, я прямо скажу. Мы можем мы мы будем создавать новое поколение, так сказать, вот этих административ услуг. Самое главное, что, что каждый гражданин, который приходит в государство и получает там разные сервисы, чтобы это было очень просто для них, чтобы не было там бюрократии, не было коррупции, не было э, проблем, не, не были очереди, не, не, чтобы не ждать там месяцами для того, чтобы просто простой документ получить. И вот это сама концепция. С одной стороны, мы работаем на все бизнес-процессы вместе с Министерством юстиции. Сейчас мы уже начали работу, и наша группа экспертов уже вот в эти секунды тоже сидит уже в Министерстве юстиции проходит все процедуры, которые там, и мы вместе с ними работаем, вместе лично с министром Петренко мы очень тесно сотрудничаем и собираемся большой пакет как бы поправок тоже подготовить для парламента, для того, чтобы упрощать вот все бюрократические процессы, которые сейчас в государственном, в государственном секторе. Если просто скажем, вот для того, чтобы регистрировать имущество, первичную регистрацию, чтобы сделать, там, надо много разных документов принести. Мы говорим, что э, мы должны перейти э, как бы э, так называемому бездокументному как бы Это что значит, что человек просто приходит, говорит, что я хочу зарегистрировать куплю-продажу или же я хочу зарегистрировать ипотеку на свой дом, не надо там э, много разных документов, э, просто говорит это мы регистрируем, как бы регистрационная служба это все регистрирует и получает вот все эти сервисы за 15 минут, за час максимум. И как бы ускоренные сервисы. Да, но все равно ответить. есть определенный перечень документов, просто он не так велик, как, скажем, это было до, <связывающие> до этих реформ, о которых вы говорите. Знаете как, вот, пример, примеру, Грузии, что получить паспорт, не надо приносить ни один документ. Да. Просто приходишь, снимаешь фотографии, выдают паспорт. Мы хотим то же самое сделать тут. Для чего документы приносить, если у нас есть архивы, у государства? Архивы, да. да. Но вот да. у вас есть база данных, которая свидетельствует да. о том, что паспорт утерян или паспорта нет. Потому что так можно сколько паспортов получить в Грузии да. мы вообще сделали, что каждый гражданин мог получить сколько угодно паспортов. Так. Без проблем. Потому что реально, скажем, вот тоже насчет утери паспорта. Для чего писать заявление в полиции, если сам служба, которая выдает паспорт, может переслать эту информацию uh -huh. а, полиции. Там, когда человек приходит, говорит, что я потерял старый паспорт, хочу новый. Все, мы регистрируем это базе данных, автоматически все это будет получать МВД, который будет уже искать вот этот утерянный паспорт. На контроль будет это внести. Сейчас процедура по-другому. Сперва надо идти, заявление писать, потом приходить с этим, как его справка из МВД, что вот я потерял насчет утери паспорта, и после этого получаешь новый паспорт. Ну, там еще надо принести внутренний паспорт, может быть, свидетельство о рождении, не знаю. Если вообще паспорт выдан в другом регионе, да, там еще надо где-то месяцев два ждать на идентичность, что подтвердили, что вы тот человек, который о, там, не знаю, там, да. Ну, как да. Бы... ну и бутылочку хорошего вина, чтобы ускорить этот процесс. Если бутылка, если бутылка хватает, то еще да. нормально. Я... <свят> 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 ну, видите, мы вот на самом деле и казалось, что не победить эту систему. Ну да. Знаете как, вот в Грузии все думали, что никогда мы не победим вот эту систему. Если даже в советские времена вспомним, Грузия была самым коррупированной страной в Советском Союзе. И славились, так сказать, мы тем, что много денег зарабатывали ни за что. Если прямо скажем. Да. Но реально мы вот эту ментальность победили. Вот Что изменилось в Грузии, что сегодня Сегодня даже люди уже даже забыли о том, если прямо скажем, Хорошо, что но... они платили да. взятки на это. Но вот, то есть вы научили не платить. Но вот этот человеческий фактор. Потому что вам же довелось уволить огромное количество народу, которое сидело и только то и делало, что ничего не делало. Да, ну знаете как, мы не должны говорить, что это просто как бы это, это зависит от самой системы. Как так. постраиваешь систему? Как можно меньше должно быть человеческого фактора. Вот если программное обеспечение контролируешь что человек заявление заполнил, да, не, не человек, а сам оператор должен заполнять, не, не это как его, не гражданин, но заполняется заявление, и на 10 на день должен выдать конкретный документ, не, не знаю, там имущество должно зарегистрироваться, система должна контролировать, выдан этот документ или нет. Если не выдан, тогда уже надо как бы изучать почему. Почему не выдали а, той или иной документ. Да? Вот сама система должна, к примеру, там, если у нас в Крузии на 10-й день паспорт не выдан, сама программное обеспечение показывает, что все, ну, там, человек заплатил, пришел, а, должен был получить паспорт. Но ну, паспорт не напечатан. Почему? Да? Тогда уже отдельная группа проверяет, почему все это произошло. Насчет увольнения сотрудников, мы что сделали? Просто мы реорганизовали абсолютно все структуры, и мы объявили конкурс. И старые сотрудники тоже могли участвовать в этом конкурсе. Никто им не говорил, что они не могут участвовать mm -hmm. или же все, для них закрыт этой двери а, как бы государственных, государственных структур. А как же иллюстрация? Я, знаете как, много сотрудников, которые может быть раньше взятки брали, они поменялись просто, они ментально тоже поменялись, потому что в другой системе, говорю. Mm -hmm. Я прямо вам скажу, что те же паспортные отделы, те же в реестры, как бы, фактически там 40% были старые сотрудники. Да mm -hmm. самое главное менять систему. Я не верю вот в иллюстрациях и в законных иллюстрациях, потому что если нет системы, которая гарантирует, что человек не будет брать взятки, мы можем иллюстрировать каждый год. Не знаю, там десятка или сотни людей. Георгий Вашанзе ва мы... сегодня высказывает свою точку зрения. Мы повернемся буквально за несколько за ушатый Вы на канале ТВ, и мы поворачиваемся в студии, и говорим сегодня с Горьем за депутатом парламента Грузии, заступником министра юстиции Грузии 2010-2012 в РХ. Ну, собственно говоря, о реформах Грузии говорят много. Вы знаете эти научные труды, один из которых называется, почему у Грузии получилось, да. почему... а второй назывался, почему у Грузии не получилось. Вам часто доводится слышать, на самом деле, что Грузия сделала эти реформы благодаря колоссальным инвестициям вот этому доверию Запада. Что тут неправда? Реально, давайте прямо скажем, или э, есть политическая воля, что делать реформы, или нет. Запад не заставит никого не сможет заставить правительство как бы, сделать реформу, потому что Запад работает, вы хорошо знаете, со многими правительствами. И у вас Запад работал с 2004 года, да, когда э, первая революция у вас э, произошла. Но, к сожалению, изменения фактически не произошли. Да, в стране я сейчас все об этом и говорят. Так что это зависит от той группы, которая во власти, конечно же. Но это зависит еще э, от тех людей, которые работают в государственных структурах. Я, к примеру, просто о конкурсах мы говорили. Я в 2005-м тоже через конкурс проходил и начинал работу главой один, одного из паспортных отделов в Грузии. Мои друзья даже удивились, почему я там начал работать. Просто я хотел изменить. Да, и была у нас прекрасная группа, которая работала на изменение самой этой системы. Так что, еще раз, поддержка Запада сегодня у, Укра... у Украины есть. Это прямо можно сказать. Я вижу, что есть политическая воля. По крайней мере, с теми людьми, с которыми мы общаемся, тот же министр юстиции Петренко, мы как бы, очень быстро идем вперед. когда вы говорите мы, сколько народу с вами работает? Сейчас уже где-то 15 человек, группа наших экспертов. Мы работаем по двум направлениям. Это административные услуги. И второе направление – электронные тендера. Вот две направления сейчас взяли на себя, так сказать, вот эти две направления. Но у нас есть, знаете как, он, к сожалению, в Грузии что произошло? В 2012 мы проиграли выборы, да, и очень много э, ребят, которые там работали, делали все эти реформы, к сожалению, их уволили с этих э, систем. Сейчас у них есть время, чтобы делать реформы в других странах. Но означает ли это, что с пути реформирования Грузия сошла? Потому что все-таки внешнеполитические курсы новое правительство не сменило? А знаете как, к сожалению, мы можем так сказать, что к сожалению, реформа это постоянный процесс реформирования, модернизирования страны. Никто не может сказать, что вот сегодня мы закончили все, и завтра не надо ничего делать. Это постоянный процесс. К сожалению, этот процесс остановился в Грузии, вот это самое главное. И я думаю, что все больше и больше населения тоже это чувствует, что вот это быстрый темп модернизации страны как-то остановился. Потому что мы можем делать, к примеру, инфраструктуру, но надо обязательно над инфраструктурой уже конкретные проекты которые уже доходят до конкретных семей. Да? Тот же, то же самое, что компьютер. У нас есть это, как бы, мы видим экран, но если там нет программного обеспечения, компьютер не будет работать. Вот то же самое сейчас происходит, к сожалению, в Грузии, но это так всегда есть. Если честно сказать, если мы возьмем примеры других стран, тоже реформаторы рано или позже обязательно проигрывают выборы. Почему? Потому что когда реформы делаешь, есть как бы группа людей, которые идут против этих реформ, или кому-то что-то не нравится или кого-то уволили или кто-то не смог работать по новой да, системе, да? Людей да, против машин, да, против, ну, против машин, может быть, но самое главное, что есть различие между реформаторами и между как бы политиками, которые ничего не делают. Реформаторы рано или поздно, поздно обратно возвращаются во власти обязательно, да, а те, которые ничего не делают, они просто исчезают из истории вообще и из, из всего. Вот это вот этот выбор, я думаю, что каждый политик должен сделать для себя. Да? Мы критиковали из-за реформ, которые я провожу, но буду проводить эти реформы и знаю, что в долгосрочном порядке и для истории тоже страны это будет конкретные продуктивные шаги, там в истории где-то запишут, что вот этот человек что-то сделал. Или я хочу просто как бы постоянно консультироваться и не знаю, там договариваться, если прямо скажем, со всеми и, как бы, в дня Вообще ничего не будет, ничего не изменю. Вот это, вот это выбор, который делает каждый политик. Я думаю, что у украинского правительства тоже те же самые выборы. Все хорошо понимают, что если резкие реформы начинать, очень много будут критиков. Но некоторые будут говорить, что, к примеру, электронная площадка электронных тендеров это нехорошо, потому что. А скажите, вот расскажите более детально, в чем, значит, в чем состоит идея? У нас в Грузии как? У нас 100% абсолютно все тендеры, 100% электронные и прозрачные. Что это значит, что. Так же, как и работает eBay, к примеру. Да? И мы говорим, что я хочу построить здание. Да? Это все вывешиваем на электронную платка, платформу. И там уже идет вот этот бидинг. Да? Кто-то говорит, что я сделаю это за 100 долларов, другой говорит, что за 90 долларов. И побеждает тот, у кого ниже, ниже цена. Многие там тоже в Грузии говорили, что, знаете, как продукт, вот эта низкая цена может быть, значит, что это ниже квалификация тех, да? Как Посадать качество. но это тоже зависит от э, самой структуры, которая объявляет тендер. Тогда мы должны делать такие технические задания, в котором досконально прописано, какое нам нужен качество тоже. Они говорят, что, знаете, как компьютер я хочу купить, а если компьютер с тремя USB там стоит 100 долларов, а компьютер с двумя USB, не знаю, там стоит 90 долларов, я буду покупать с тремя USB портом. Да? Потому, потому что э, так, так никогда не закончится вот эти обсуждения, что лучше, что хуже. Тогда поэтому надо четко говорить, что я хочу, какое здание я хочу построить, с каким ремонтом. И пусть выбираем уже по, по цене. Вы э -э, в начале программы мы оговорились и сказали, что мы не будем в ни в коем случае копировать. Да, на... В чем разница? Вот, э -э почему Кстати, калька невозможна? Не, не, калька, знаете, как в первую очередь мир идет вперед. Да? То, что мы сделали три года назад, сейчас уже намного больше можно сделать. И опыт есть того, что мы сделали, опыт есть, ошибок тоже самое главное. Mm -hmm. И можно это все учесть. Да? Вот эти люди, 15 человек, которые сейчас в Киеве, в Украине работают, они практики, они как бы, они не теоретики, они сами делали все это. И они очень хорошо знают, что можно было еще добавить, или же получше сделать. Mm -hmm. да? Поэтому и очень хорошая у нас как бы, в Украине очень хороший интеллектуальный потенциал. Мы, мы думаем, что вот это нашу практику, интеллектуальный потенциал, который есть в Украине. Если мы это вместе введем, мы можем намного как бы, новые потенциалы поколение всех этих реформ делать. Потому что вот 3-4 года назад это было и правде новое поколение реформ, который мы делали в Грузии. Сейчас надо еще новое поколение так, делать, хорошо. потому что все, мир очень быстро, как бы время очень быстро идет. Угу. Давайте будем продолжим наш разговор сразу после небольшой паузы. Георгий за депутат парламента Грузии, заступник министра юстиции Грузии в 2010-2012 годах. Сегодня есть программа «Акраматом Казал Шатизна». Мы повертаемся в студию программа «Акраматом Вы на канале ТВА. Георгий за депутат парламента Грузии. Сегодня город еще властная группа энтузиастов с 15 людей будет работать yeah. тут, да, в Грузии, в громадяне Грузии все 15, yeah, yeah. да, будут работать над украинскими реформами, теперь в Украине. Ну, э, в одном из недавних интервью президент Грузии, э, я умышленно говорю президент, потому что уверяю, что бывших президентов не well. бывает, президент Михаил Саакашвили сказал, что много народу, который с ним да, трудился, вот теперь будет трудиться над реформой в Украине, well. исключая самого себя ввиду того, что он сказал, я предпочитаю считаю делать все сам, все контролировать и нести ответственность за то, что я делаю. А значит ли это, что каким-то образом ответственность за то, что вы будете делать, нести будет, скажем, министерство юстиции, с которым вы теперь сотрудничаете? Нет, я думаю, что ответственность мы в нашем случае, исходя из того, что мы конкретно практически начали все эти реформы, да, мы будем нести и мы, и министерство юстиции, да, Но а, мы должны об одном. Честно говоря, я очень открыто скажу, если не будут выходить эти реформы, мы мы не будем тут зря сидеть а и просто. А что... ну, есть вот процент того, что не знаю, там поменяли что-то. Мне и кажется, невозможно не провести реформы только от нежелания что-то делать. Невозможно от нежелания. Да? Да, да, это ну, единственная да, причина, да. которая может вам помешать. А знаете, как со многими мы встречались, и очень много есть, так сказать, оправданием, почему невозможно. Так. Но я реально с вами согласен. Если желание Президент есть... Президент это... Янукович и премьер-министр Азаров нас очень долго убеждали в том, да. что сотрудничество с Европейским Союзом невозможно. И даже очень убедительные да. причины перед перечисляют. Да. Я совершенно с вами согласен. Если есть... Как бы, если хочешь, это всегда угу. сделаешь. И конкретно мы... Мы очень, так сказать, мы хотим, чтобы вот наше сотрудничество имело конкретные плоды. К примеру, осенью уже люди чувствовали, что что-то изменилось, там уже процедуры легче, чем было раньше. Да, и каждый еженедельно вот эти новые сервисы надо уже запускать mm -hmm. и новые как бы, реформы надо запускать. Да, чтобы каждый день я как бы человек, ну, я примерно говорю, я как бы человек, который живу, не знаю, там, в Днепропетровске или в Виннице или в Киеве, да, я чувствовал, что вот, вот меняется, страна меняется. Украине сейчас нужны новые символы как бы, новой Украины. Это обязательно, чтобы я с чем-то идентифицировал, что меняется в стране. Потому что все реформы за один день не сделаешь. Да? Это тоже реально. Я должен смотреть процесс, я должен наблюдать процесс, как реформируется страна, как все это меняется. Ежедневно я как-то это все должен чувствовать. Да? И вот это самое главное. Тот, кто это сделает, тот и будет лидером страны. Когда вы говорите, что вы сотрудничаете сейчас и вы работаете в качестве советников с министром юстиции. Означает ли это, что вы отправляетесь в рабочие поездки по Украине? Вы знаете, как работают? Какая То, работа на местах происходит? Да, вчера, к примеру, мы были в Виннице вместе угу. с представителями регистрационной службы. И, кстати, хочу отметить, что новая руководительница регистрационной службы Анна Нищенко, тоже очень такая мотивированная девочка, которая хочет изменить саму систему. Мы были там там практике смотрели, как все это идет в Венице. Мы хочу отметить, что если сравним разные офисы по Украине, Виннице, правда, самая, как бы, лучшая практика, пока что мы, что uh -huh. мы видим, что мы видели в Украине. Так что мы в практике и самые плохие варианты тоже смотрим и хорошие варианты тоже смотрим, чтобы чтобы знать, какие, какая реальная ситуация сегодня. Так что, конечно же, мы будем ехать много по стране и как бы смотреть, что что и как делается в реальной жизни, потому что иногда, знаете как, на листке красиво написано, презентация хорошо показывает, но в конечном итоге не люди на не, не работают, люди недовольны. Сколько еще известных имен в команде граждан Грузии мы услышим, потому что мы знаем, что вот теперь есть Георгий Вашадзе, есть Кахабиндукидзе. Какими а, именами эти списки будут мы, Я сейчас прямо могу сказать, там у нас Джабай Бануидзе тоже в группе, который, это, он тоже был за министром юстиции, потом был главой доходной службы, и он реформировал вот, даже доходное, доход, доходную налог, налоговую систему, таможенную систему в Грузии, плюс как бы, реестр, публичный реестр он, он реформировал. Мелашвили, который считается, ты, сказать, отцом электронных тендеров в Грузии. Сейчас он прямо, сейчас он в Монголии там консультирует тоже. Эти наши ребята сейчас по разным странам тоже консультации делают. Но реально, скажем, что в практике сейчас возможно именно в Украине конкретные изменения как бы делать. Очень часто международные эксперты приезжают и знаете, как как там работают. Что не знаю, год как бы изучают ситуацию, еще один год там. Рисуют какой бы, план действий, да, пишут план действий, и потом уже на третий-четвертый год имплементацию начинают. Но на третий, четвертый год уже поздно. Мы что говорим? Мы говорим, что прямо сейчас надо начинать, потому что хуже не будет. Но поэтому мы очень часто говорим в последнее время старая Европа и прогрессивная Европа. Вот Знаете, новая да. Европа создается в Украине, поэтому мы мы хотим быть частью вот этой новой Европы, которая тут состоится. Это очень большая ответственность не только для того, из-за того, что Украина должна состояться, потому что Грузия тоже для Грузии это важно. Почему мы тут? Потому что если Украина провалится, и Грузия тоже провалится, Поэтому мы говорим, что надо сейчас четко иметь видение политическую волю, и надо начинать. Не надо много обсуждать. Потому что идеи и, не знаю, там, как бы, подхода будут, mm -hmm. не знаю, уйма разных. Mm -hmm. Да? Но хуже, чем чего сегодня, не будет. К примеру, ежедневно Украина теряет 11 миллионов долларов, потому что нету вот это электронного, электронных тренд тендеров. Ежедневно. Если мы будем 6 месяцев просто обсуждать, мы еще потеряли, не знаю, там, сотни, если не как бы миллиарды долларов из-за всего этого, что мы просто обсуждаем, какая система там должна работать. Мы должны конкретно начинать. У нас в Грузии всегда так было, что принимали быстрое решение и начинали. Да, ошибки есть. И заранее надо говорить, что ошибки будут. Вы нас будете критиковать. Но хуже, чем сегодня, не будет. Это однозначно. Да? И сам этот процесс показывает уже, по какому направлению надо идти во время реформы. Потому что, прямо говорю, когда мы начинали реформу, мы ехали по разным странам в Европе, в Балтийских странах, в Эстонии и так далее. Да? Но мы посмотрели те практики, все, всю эту как бы, информацию, забрали для себя, начинали по их так сказать, примерам, но потом уже пошли вперед. Если вы пойдете в любой стране мира, в стране мира сейчас система такая, как дом юстиции, нигде нету. Что процентов электронных тендеров всего ли лишь 2-3 страны. ли дома юстиции в Украине? Мы сейчас говорим, что нам нужно 5000 квадратных метров, чтобы первый модельный дом юстиции уже сделать. Так. Вот конкретно ждем, где это будет. Вот чтобы начинать уже, с одной стороны, постраиваем два, не, бизнес процесс с другой стороны, уже постой, как бы сам интерьер, как вот это должен выглядеть, что какие рифы... Как бы. А это будут стандартные постройки, которые будут в разных уголках Украины? Знаете как, мы можем строить новые, новые сервис-центры, как бы, новые дома. В Грузии мы построили новые как бы, офисы, но реально, если скажем, если быстрый результат хотим показать, лучше сейчас брать как бы, большое здание, просто uh -huh. внутри адаптировать. адаптировать абсолютно все. Да? И уже после этого можно второй этап, что новые здания построим. Но там тоже модель у нас как какой, какой мы предлагаем, как бы децентрализованную модель, потому что вот как бы центральный Органы просто систему запускают, упраздняют, упрощают, упрощают там, процедуры и так далее. Mm -hmm. Создают первый модельный дом юстиции. Вот, э, друг, другим названием наверняка будет э, в Украине, потому что что-то дом юстиции не очень хорошо может быть слышится, не знаю. Но э, первый модельный дом мы запу запустим, и уже после этого все ну, как бы местные самоуправления, регионы, они тоже могут по, этому, по этой модели все это сделать. И они уже смогут добавлять и добавлять все новые и новые сервисы. За один день все сервисы там не попадут. Попадут. но изначально там будет это 100 разных сервисов, и потом будем добавлять разные сервисы там, чтобы как бы как будем добавлять? проходим бизнес-процесс, упро, упрощаем процедуру и после этого добавляем, как бы mm -hmm. это тоже будет конкретный тест для каждого административного, как для каждой административной услуги, что вот этот тест если проходит в плане того, что процедура простая, тогда уже входит в домен юстиции, если не проходит, проходит тест, мы не будем брать такой сервис, mm -hmm. да просто что чтобы, знаете, как, если мы просто построим красивое здание, там люди будут приходить и опять очереди, там, месяцами ждать документы, ничего не изменится, да, просто красота им не нужна, им нужна Качественный сервис и простой сервис, чтобы за 15, за минут, за час можно было угу. сделать абсолютно ну, все. Как, как быстро заработают подобные заработают подобная сфера а, Мы зависим от того, вот если говорим о здании, мы зависим от того, когда выделят это здание, когда угу. начнется ремонт. А что касается самых процедур, уже осенью уже будут конкретные результаты вы должны были принести вот этот документ не надо уже все перечеркиваем без этого документа можете получить и так далее очень большая проблема базу данных регистра населения нету к сожалению в разных базах данных там большая проблема что ваше имя фамилия может быть в три разных разновидности не да, знаю да, там да, да, написано да, спасибо. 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 и очень трудно идентифицировать, реально вы кто У -у -у. вот это самое, реально вы кто на кого надо регистрировать например не знаю там помещение которое есть да частная собственность так что вот эти процессы обязательно вот первое Первые, первые как бы, шаги самые трудные, потому что создаешь фундамент для того, чтобы потом быстро развивалась система. В чем состоит наш подход? Ну, мы думаем, что максимум года мы будем работать тут. Да? После года у вас будет команда такая, у Украины будет команда такая, которая будет сам развивать уже в будущем все это. Мы не собираемся тут всю жизнь оставаться. Да? Мы пришли вместе с нашими коллегами, тут запускаем систему, и уже система сам создает новшества, которые есть. И все, уходим в других странах. Или обратно возвращаемся в Грузию, там делаем дело. Ну, значит, научиться не терять времени, это, знаете, тоже искусство, которым, я надеюсь, украинцы в ближайшем времени смогут владеть. Обязательно, обязательно. Вот Миша Саакашвили всегда об этом говорит. Мы должны как бы резко-резко подходить ко всем вопросам. Георгий Вашад за сегодня высказал свою точку зрения в эфире канала Теряй, депутат парламента Грузии, заступник министра юстиции Грузии 2010-2012. Дуже сподіваюсь, что наша наостання зустріч, и мы сможем подбить к того, что вам удалось сделать в Украине большое. спасибо. Дякую за доверие до канала. Зустрянемся завтра. Все же, Парина, все добре.